Фільтруй своє життя від печії, отруєнь та здуття. It's a Shannon. Бескрайние белые массивы, покрытые трещинами, потоки колоссальных размеров, поражающие воображение одним только видом, и даже гигантские ледяные пещеры, будто с другой планеты. Все это ледники. Ими покрыта 10-я часть всей суши на нашей планете. Это миллионы километров снега и льда, которые скрывают в себе загадки доисторических времен. Останки давно вымерших животных, мумии людей и даже древние вирусы. Это лишь небольшая часть того, что таит в себе вечная мерзлота. Ледники всегда манили людей. Альпинисты отправляются в экспедиции по ледникам. Ученые изучают отдельную науку – гляциологию, чтобы разгадать их тайны. А туристы со всего мира платят $1000, чтобы просто их увидеть. Но есть в Эквадоре человек, для которого это чудо природы – просто рабочее место. Его называют последним ледорубом, представителем исчезающей профессии. Бальтазар Ушка, с которым мы познакомились в прошлой программе, всю жизнь добывает многовековой лед на склонах Чимбораса. Лед всем нужен был, чтобы баранину замораживать, апельсины, мандарины. До появления холодильников он каждый день поднимался на один из самых больших ледников Эквадора. И не бросил это делать даже несмотря на почтенный возраст. Сегодня он, без преувеличения, гордость и национальный герой для всей страны. Человек, которому поставили памятник при жизни. В 77 лет продолжать ходить в горы и делать свою работу заслуживает уважения. Мало кто на такое способен. И у нас сегодня уникальная возможность вместе с человеком-легендой подняться на вулкан Чимбораса и посмотреть, как добывается хрустально чистый лед. Итак, наша команда. Бальтазар Ушка, 77 лет, последний охотник за льдом. Хуан Ушка, его зять и ученик. Кармита Ушка, дочь знаменитого ледоруба. И Эдисон Ушка, внук. Сегодня особенный выпуск. Вместе с семьей ледорубов мы перенесемся из древних времен в 21 век, в эпоху бизнеса. Все готовы к старту. Дальше только вверх. На какую высоту мы пойдем примерно? 4800 метров. Практически высота Монблана. Главная вершина Западной Европы – настоящее испытание и проверка на прочность для альпинистов со всего мира. Но на такую же высоту семья Ушка выходит регулярно. И совсем не в поисках экстрима или предмета гордости, а просто чтобы делать свою работу. Так, разбил. Телефон целый, все в порядке. Он у меня уже неоднократно падал. Недавно с 2 метров упал на экран, и экран остался целый. Вот, друзья, начинается наш подъем на Чимбораса. Впереди нас ждет около 4 часов подъема на гору, уже на старте которого нас ждал приятный сюрприз. Посмотрите, вдруг началась такая очень хорошая тропа, выложенная неожиданно. Невероятно, но эквадорцы настолько уважают Бальтазара, что ради него местные власти даже сделали дорогу на самую высокую гору страны, чтобы народному герою было легче ходить на ледник. Раньше здесь была обычная земля, вот такая. И ослы на ней постоянно подскальзывались. А по такой дороге и самому идти приятно. На экране наш подъем выглядит как легкая прогулка по красивой тропе. Но на самом деле мы уже почти 2 часа набираем высоту. И держать темп становится все сложнее. Друзья, мы практически зашли в облако. Уже видим совершенно другой рельеф, скалы. Очень холодно. Для нас добраться на работу – это просто доехать на общественном транспорте или машине. Но для семьи Ушка это всегда только пеший путь, который включает в себя и горный трекинг, и элементы альпинизма. Невероятно, как эти люди выдерживали такие походы каждый день, когда лед нужен был абсолютно всем. 4700. К восхождению обычно готовишься, акклиматизируешься. Тут же мы просто приехали из города и сразу на такую высоту. Фух, голова кругом. Только начать активно идти, тем более, если уклон большой, просто вырубает. Пойдем, наверху выпьем и потанцуем. Я мечтаю в 77 быть таким, как вы. Энергичным, сильным и бодрым.
До ледника уже недалеко. Тропа становится сложнее. Придется пробираться через скалистые уступы и каменные завалы. Поэтому перед финальным штурмом мы делаем небольшой привал, чтобы перекусить и набраться сил. Перед едой нужно молиться, чтобы мы безопасно вернулись. Taite Chimborazo, el cielo santificado sea tu nombre, venga tu reino, hágase tu voluntad tierra como María, llena de gracia, Señor es contigo, bendita eres. Это чтобы Чимбораса была благосклонна? Да, Не хотите перекусить нашей традиционной едой? Черный украинский хлебушек. Очень калорийная украинская колбаса. Очень вкусно, очень сытно. спасибо. Угощайтесь. Буду большими кусками. Ой, да я сам съем. Вы верите в то, что Чимбораса живая? Или живой? Это он или она, кстати? Это мужчина. А на что способен этот мужчина, вулкан Чимбораса? О, он на многое способен. По легенде, если молодая девушка одна идет на Чимбораса, она может забеременеть от вулкана. И тогда на свет появляются дети с белыми волосами. Мой отец как раз был таким, абсолютно белокурым и с белой бородой. Все говорили, что он сын Чимбораса, а я, получается, его внук. Вот так вот, друзья, представляете? Легенда, что Чимбораса — это вулкан, который может оплодотворить даже женщину. И тогда рождается ребенок с белыми волосами. Ну, а нам пришло время набраться сил. Хотите согреться немножко, чайку? Держите. Ну, за здоровье. Какой горячий. Много дров, наверное, нужно, чтобы так хорошо вскипятить. До сих пор не остыл. Держите. А что это за штука? А вы что, не пользуетесь термосами? Нет, никогда такого не видел. А сколько такая штука стоит? Я вчера покупал это за $9 99 центов. У вас в городе. Интересно, как он работает. Так это же обычный зеркальный такой, знаете? Самый дешевый. Полезная вещь. Мы привыкли, что о благах цивилизации могут не знать дикие племена, живущие глубоко в джунглях. Для них наше снаряжение часто казалось чем-то фантастическим. Но эта семья живет в самом центре страны и регулярно бывает в большом городе. Мне трудно поверить в то, что я слышу. Я на всякий случай уточню. Вы до сегодняшнего дня не знали о существовании такой вещи, как термос? Нет, Вам сколько лет? 19. Удивительно, друзья. Если честно, я в шоке. В 21 веке люди, которые живут в достаточно большом городе, в принципе, не знают, что существует такое понятие, как термос, и ни разу не брали его в горы. Вам подарю этот термос. Сразу забирайте, он ваш. Ты это Эдисону подарил? Я подарю вам всем по термосу, обещаю, все. И дальше в горы без термоса не ходить. Договорились? Договорились. Спасибо. Ну что, поели и собираемся, идем? Идем. Дальше тропа берет круто вверх. Очень тяжело. Вот уже виднеются ледники, и где-то там и есть драгоценный лед, который мы будем спускать вниз. У жителей Анд есть отличный лайфхак, как облегчить себе подъем в горы. Я правильно сделал, что взялся за веревку тоже? Да, держись за осла. Так будешь быстрее идти и меньше уставать. Стой. Большие камни перегородили дорогу. Ослы не могут пройти. Нужно расчистить. Мы уже практически пришли на место, где бывает лед. Вот этот булыжник преградил дорогу ослам. Осел просто не сможет преодолеть такое препятствие. Это как ступенька. Поэтому Хуан и Бальтазар меняют направление дороги. Буквально 7 минут. Готова новая тропинка. Вот, пожалуйста, ослик теперь может пройти в обход. Еще около 20 минут подъема, и Бальтазар сообщает, что мы на месте. Я, мягко говоря, удивлен. Мы привыкли, что ледник — это огромное поле снега и льда, бесконечная белая мерзлота вокруг. Но здесь ледник выглядит совсем иначе. Вот, друзья, создается впечатление, что мы идем по каменистой почве. Но нет, под нами уже ледник. Посмотрите, вот оно, богатство. А? Вот она, моя ледяная шахта. Видите, вот эти камни, по которым мы шли, это просто небольшой слой грунта и камушков сверху. А под ним ледник. Это доказательство, что это лед древний, а не прошлогодний, например. То есть замерз он не вчера и не позавчера. Ему точно очень много лет. Сколько, никто точно не знает. Бальтазар сразу хватается за работу. Какой-то энергетик ходящий. Вот я пришел, устал, хочется хоть выдохнуть, хоть секундочку посидеть. Вы сразу берете эту кирку и начинаете вырубать лед. Внизу мы видели скромного дедулю.
который отыгрывал в музее роль живого экспоната среди толп туристов. Сейчас же перед нами совершенно другой человек. Он своей стихией. Нужно снять свой, который покрыт грязюкой, и сделать так, чтобы остался чистый слой льда. Лед буквально откапывают из-под земли. И делают это вручную, с помощью самых примитивных инструментов – кирок и топоров. Бальтазар, можно я вам помогу? Да, бери инструмент. Меняем камеру на топор. Научите меня, как правильно. Вот так, по чуть-чуть. Это работа для настоящих сильных мужчин. Знаете, что интересно, друзья? Практически все думают, что самая высокая гора на планете – это Эверест. Но есть версия, согласно которой самая высокая гора на планете – это Чимбораса. Та гора, на склонах которой мы сейчас находимся. И вот почему земной шар, он не идеально круглый. Он приплюснут на полюсах и расширен в той части, где находится экватор. Соответственно, гора находится на экваторе, и от центра Земли она дальше. Ее высота, если измерять ее от центра Земли, выше. Вот такая есть теория у некоторых ученых. Если в нее верить, то эта гора выше Эвереста приблизительно на 2 километра. О, какую глыбу отломил Бальтазар. Сколько максимум может увезти за один раз осел? Сейчас на 2 ослах мы можем взять 60 килограммов за раз. Вы можете посчитать, сколько вы всего раз ходили на Чимбораса? Почти каждый день, на протяжении 60 лет, без выходных. То есть, если включить калькулятор, получается 21 900 раз вы поднимались сюда. Правда? Ничего себе, никогда не считал. В день вы добывали, говорите, по 10 кусков, да? Да, 216 тысяч вот таких ледяных кубиков. Такое количество трудно себе даже представить. Если выстроить эти кубы друг за другом, получится линия длиной больше 100 километров. Этого льда могло бы хватить, например, на внушительный ледовый городок. И все это стараниями одного скромного человека. А вы учили в школе? нет. Только в прошлом году люди из муниципалитета сказали, что мне нужно хотя бы научиться писать свое имя, и отправили меня в школу. Представляете, впервые он пошел в школу в 76 лет, 1 год назад, потому что попросило местное правительство. Дескать, ты такой известный, популярный, но даже не можешь написать свое имя. По-моему, это достойно аплодисментов. Это очень круто. В 76 лет сделать такой серьезный шаг в жизни. Мне очень нравится учиться, узнавать буквы. В 76 пошел в 1 класс. В 77 продолжает рубить лед. Я буду заниматься этим, пока меня Бог не заберет. Это мое призвание. Крутой мужик, ничего не могу сказать. Пожалуйста, когда льду придали форму вот такого куба, так вот его заворачивают, этот драгоценный лед, и теперь вешаем на ослика. О! Тяжелый. Бальтазар так увлекся любимым делом, что, кажется, уже не замечает, как легко закидывает на осла 30-килограммовый кусок льда. Он проверяет, чтобы груз был крепко обвязан, а узлы надежно затянуты. Хуан, а можно сказать, что вам передали эту роль последнего ледоруба? Да, можно сказать, что я унаследовал эту профессию от моего тестя. Я рад помогать ему в этой работе. Кармита, я наблюдал сегодня за вашим сыном. Вот весь период, пока вы работаете, он снимал на телефон. Похоже, сын уже не хочет этим заниматься. Так и есть. Он, конечно, иногда помогает нам, но сам вряд ли будет этим заниматься. Это ведь очень тяжелый труд, который приносит мало денег. Скорее всего, мой папа и муж — это последние ледорубы. После них уже никого не останется. Молодое поколение тоже можно понять. Подниматься на высоту Монблана, чтобы спустить оттуда 100 килограммов льда и продать их за 5-10 баксов, явно не работа мечты для подростка. Даже если твой дедушка – народная легенда и самый известный в стране ледоруб. Не могу не сделать на память одну фотографию вас со льдом, с вашим инструментом и с вашей добычей, и вашим льдом. Это очень важное, стратегически важное фото, друзья, потому что у меня появилась одна идея, которая, возможно, поможет изменить судьбу этого человека. Обнимите лед, буквально на секунду. Спасибо огромное. Я решил пока поддержать свою идею в секрете. Но забегая наперед, скажу, мы задумали не просто изменить к лучшему жизнь Бальтазара. Появилась идея, как снова сделать добычу льда с Чимбораса прибыльной, а профессию ледоруба нужной и актуальной для современного мира. Если бы мой лед был нужен людям, я бы поднимался сюда чаще. Здесь я счастлив.
Итоги работы, конечно, не особо впечатляют. На 4 куска льда наша команда из 5 человек потратила целый день и очень много сил. А заработает в лучшем случае $40 на всех. Ну вот, друзья, день подходит к концу, уже темнеет. Мы возвращаемся на ту парковку, где оставили наш пикап. Сейчас будем перегружать лед. Оп. Завтра поедем в город на рынок. А завтра увидим, как реализуют лед с Чимбораса. Будешь? На. Мою еду даже собака не хочет есть. Где бы я ни находился, даже в походных условиях, я смело пробую абсолютно любую еду. И не боюсь, что мой организм как-то не так отреагирует на эту новую еду. В путешествиях я подстраховываюсь. Следующим утром мы забираем весь лед из семейных запасов и везем товар на местный рынок. У вас машина есть своя? Своей нет. Мы арендуем машину у соседей. А сегодня не надо арендовать, поедем на нашу. Раз, два, три. Оп. Тяжелая работа, конечно. Оп. На базаре появление Бальтазара сразу же вызывает фурор. Мы только остановились, сразу люди набрасываются и просят автографы. Вот она, народная любовь. В людных местах Бальтазар всегда в центре внимания. Он очень сильный и трудолюбивый человек. Бальтазар, вы Том Круз местный. Несмотря на популярность Бальтазара, желающих купить у него глыбу льда, к сожалению, больше не становится. Поэтому мы идем к старым клиентам. Вот так, друзья, происходит процесс реализации драгоценного льда. Небольшой заработок семьи Ушка сегодня возможен только за счет пары кафешек, которые делают коктейли на основе горного льда. А вот легко узнать, куда идти. Вот фотография Бальтазара. То есть Бальтазар — это торговая марка здесь. Buenos días, сеньор! Бальтазар, друг мой, здравствуй. Мы здесь готовим лучшие коктейли с фруктовым соком и льдом с Чимбораса. Скажите, а сколько лет вы уже работаете с Бальтазаром? Я работаю с ним 9 лет, а моя мать покупала у него лед почти всю жизнь. Наши семьи дружат уже несколько поколений. Лед Бальтазара – главная фишка коктейлей в этом заведении. Происходит процесс распаковки прямо в кафешке. Сколько вы заплатите за этот кусок? Как обычно, $5. Вы забираете весь? Нет, для меня это много будет. Половину беру я, а половину мои соседи. Вот так вот, видите, друзья, забирают только половину, потому что лед должен быть свежий. Есть еще другое кафе, там заберут вторую половину. Расскажите мне, как человек, который 9 лет продает коктейли с таким льдом, за что его любят люди? Главная особенность этого льда – маленькие пузырьки воздуха внутри. Видишь? Они дают коктейлю особый вкус и меняют его консистенцию. Я сейчас сделаю тебе кокосовый коктейль. Ты сам все поймешь. О, дадите попробовать, да, супер. Рецепт прост. Лед Бальтазара раскалывают на мелкие кусочки, добавляют молоко, мороженое и фрукты по вкусу. Затем все вместе взбивают, и коктейль готов. Сколько стоит такой коктейль? $1.25. А если с обычным льдом, а не льдом Бальтазара? У нас одна цена на них. Казалось бы, такой уникальный лед должен превышать стоимость напитка в разы. Но у Бальтазара его покупают по цене самого обычного. Я вчера вместе с Бальтазаром добывал вот этот самый лед. Это колоссальный труд, это очень тяжело. И логично, что такой лед дороже, потому что в него вложено больше бесценных ресурсов человеческих. Ты прав, это очень трудная работа. И я хотел бы, чтобы Бальтазар и его семья зарабатывали больше. Но мы также должны думать и о наших клиентах. Люди здесь обычно не готовы платить намного больше $1 за коктейль. Дороже сделать мы просто не можем. Хорхе тут же готовит еще несколько коктейлей со свежим льдом. Вот лед Бальтазара. Если включить фонарик и посмотреть на просвет, вопросов не возникает. Он весь в пузыриках. Ай, простите, это я уронил драгоценность. А вот если взять другой лед, разница на глаз очевидна. Перепутать невозможно. И я придумал эксперимент.
Давайте сделаем один графин с обычным льдом. Попросим людей сравнить и угадать, где какой коктейль. Интересная идея. Давай попробуем. Вот, обычный фабричный лед. Что сказать, ежевичный коктейльчик. И теперь пробую с чимбораса. Вы знаете, он правда отличается. Другая консистенция. Как-то вот лучше обволакивает слизистую оболочку и дольше держится вкус. Я бы сказал, более стойкий вкус. Есть разница. Идемте сделаем приятное людям. Вы звезда, давайте угостим всех. В одном из графинов сок, в котором лед с чимбораса. В другом самый обычный лед, фабричный. Мы вас сейчас угостим и тем, и другим соком, и вы попробуете определить, хорошо? А кто не угадал, тот платит за всех. Коктейль со льдом Бальтазара под номером 2. Интересно, смогут ли люди отличить его только на вкус? Вот это первый, вот второй. Определите, какой из них с чимбораса. Этот изо льда Чимбораса. Второй, точно. Да, во втором вкус не просто фруктовый, он особенный. Первый. Я думаю, первый. Нет, второй. То есть мнения разделились. Я думаю, правильный ответ должен дать Бальтазар. Вот этот изо льда Чимбораса. Второй. Я поздравляю вас. И вы, девушка, правильно угадали. Бесплатные коктейли от народной звезды создали настоящий ажиотаж на рынке Риобамбы. А наш эксперимент доказал, что лед с чимбораса действительно особенный. Люди подходят один за другим, и большинство легко отличает фирменный коктейль от обычного на основе магазинного льда. Бальтазар с удовольствием угощает всех желающих напитками и фотографируется с фанатами. А мы с Хуаном тем временем отправляемся к следующему кафе, чтобы доставить лед покупателю. И здесь тоже портрет Бальтазара. Здесь многие используют его имя как рекламу. И вот кусочек льда, кстати, давайте посмотрим. Тоже такой с камушками. Сколько дней назад добывали? Этому уже дней 15. Хорошо сохранился. Спасибо большое, Хуан. Вот ваши $5. Садитесь, я угощу вас своими коктейлями. Как вы думаете, если бы возникла необходимость, вы смогли бы увеличить объемы поставок и приносить не по 2, не по 4 кусочка за раз, а по 10, по 20, если бы появился спрос? Да, конечно. Если будет спрос, я могу добывать больше. В свое время мы работали круглый год и добывали очень много льда. К сожалению, сегодня из 6 кусков льда продан только 1, разделенный пополам. Получается, что за свой подъем на вулкан и целый день работы семья получила всего $10. Вот так, друзья, уходим с рынка. Осталось 5 непроданных кусков льда, которые я заберу. И, возможно, у нас получится сделать небольшое чудо и изменить судьбу этой семьи. По крайней мере, дать им такой шанс. Беру по стандартной цене. 5 блоков, $50. Покупаю. А куда ты его повезешь? Он же может растаять. Может, лучше его домой отвезти, чтобы потом на рынке продать? Потом продать на рынке — это потом. А я предлагаю сейчас. Я покупаю. Спасибо. И не могу с вами просто так попрощаться. Вчера, когда мы были на Чимбораса, вы сказали, что никогда не видели термос. Меня это настолько поразило, особенно учитывая, что вы ходите в горы, там холодно. Чтобы вам было не холодно ходить в горы. Термосы. Спасибо тебе большое. Спасибо большое. Если вы не против, я вам возьму такси. Возьмите, пожалуйста. Ну что, друзья, Бальтазар и семья уезжают, а у нас появляются новые неотложные дела и грандиозная идея. Вот, друзья, мы в самом обычном супермаркете. Сейчас посмотрим морозилки самый обычный лед. Вот, пожалуйста. Отправляемся на кассу. Интересное наблюдение. Я купил 3 килограмма обычного льда или замороженной воды за 89 центов. 30 килограммов такого льда будут стоить $8.90. Это практически та же цена, за которую отдает уникальный лед с Чимбораса Бальтазар.
Берем пакетик номер 1 и заполняем его магазинным льдом. Теперь отколем немного уникального льда, который вчера добывали на Чимборасо. Отдаем в лабораторию и просим сделать заключение, какими свойствами обладает вода, полученная из льда, который находится в каждом из этих пакетиков. Buenas tardes. У меня есть 2 пакетика со льдом. Вы сможете этот лед растопить и дать нам профессиональное заключение? Что это за вода? Какие в ней содержатся элементы? В общем, все, что можно узнать про эту воду, максимально. Да, конечно. Мы проверим все важные показатели для питьевой воды. Мы поместим образцы в этот аппарат. Здесь при температуре 37 градусов бактерии начнут размножаться, и мы увидим, что живет в этой воде. Затем мы проверим наличие тяжелых металлов и других вредных примесей. На проведение всех тестов ушло примерно полдня. После звонка Германа мы возвращаемся в лабораторию, чтобы узнать результаты. Все готово, держи. Лед пакетик номер 1, лед пакетик номер 2. Напомню, что под номером 1 я отдавал на анализ обычный лед из супермаркета, а под номером 2 добытый вместе с Бальтазаром на леднике. Тесты обнаружили в образце номер 1 легкий краситель от какой-то добавки. Скорее всего, это результат обработки или фильтрации воды. То есть вы говорите о том, что первая вода может быть фильтрована уже? Да, это точно обработанная вода. Возможно, минералка. В воде номер 2 таких следов нет, она намного чище. По своему составу эта вода более сбалансированная. При этом во втором образце мы обнаружили маленькие кусочки почвы и травы. Я могу предположить, что образец номер 2 был взят на леднике и затем завернут в сено. Друзья, смотрите, какая четкость исследований. Обратили внимание и на грунт, почву, сено даже. Во втором образце также много кислорода. Это говорит о том, что процесс замерзания был очень длительным, в отличие от первого образца. Анализ минералов и тяжелых веществ показал, что второй образец более чистый и безопасный для организма. Мне нравятся результаты. Я сам из Риобамбы и могу предположить, что второй образец – это лед с Чимбораса, а его добывает только Бальтазар Ушка. Я почти уверен, что это его лед. Вода из него даже на вкус более насыщенная. Ах, так вы еще и попили наши лабораторные образцы? Это уже был мой личный тест. Ну что сказать, вы абсолютно правы. Не могу не задать вопрос. Если бы такая вода стала во льда, продавалась в магазинах, вы бы ее покупали? Да, конечно. Это было бы очень классно. Она намного вкуснее и полезнее, чем обычная минералка. Спасибо огромное. Спасибо. Полиглот вы. Ну что, друзья, отличная новость, просто замечательная. Теперь можно смело отправляться на фабрику и попытаться договориться о производстве целой партии воды, которая будет прямо с талой воды, с ледников Чимбораса. Поехали! Наша идея очень проста. Во всем мире вода из ледников очень высоко ценится. Так, например, воду из ледникового источника в Канаде продают по $14 за бутылку. Из айсбергов Атлантики по 23. А из льдов острова Шпицберген вообще по сотне. Если наладить производство питьевой воды из ледника Чимбораса, это сможет приносить неплохую прибыль семье Бальтазара. А главное, сделать этот лед снова нужным для людей. За то время, что в лаборатории делали анализ, мы уже обзвонили несколько заводов, которые занимаются производством воды в Риобамбе. И с одним из них договорились о небольшой партии из льда, который мы добывали на леднике Чимбораса. Buenos días! Здравствуйте. Добро пожаловать. Вот, друзья, точно. Сразу видно, что фабрика по производству воды. Вот характеристики льда, который мы привезли из лаборатории. Отлично. Все показатели в норме. Это совсем свеженький лед, вот только собран с Бальтазаром. Наш процесс обработки никак не затронет состав этой воды. Мы только отфильтруем от нее остатки земли и травы, чтобы потребители были довольны. Это будет натуральная талая ледниковая вода. Да, именно так.
Первым делом кубы льда очищают от сена и смывают остатки земли. Теперь мы наконец-то можем рассмотреть в деталях это чудо со склонов Чимбораса. Друзья, просто потрясающе красиво. Я специально взял фонарик, чтобы посмотреть на просвет. Тысячи пузырьков, камушки, какие-то вкрапления. Очень интересный рельеф. Вот, смотрите, друзья, это вообще особенный кусок. Вот такая линия, как будто бы стеклянная, то есть идеально прозрачный лед. А дальше идет слой с пузырьками. Все это формировалось очень долго, и это естественный природный процесс, естественный природный рисунок. Диего, как вы думаете, какой приблизительно возраст этого льда? Много тысяч лет. У этого льда другая молекулярная структура, благодаря которой он так долго не тает. Ледники — это не просто замерзшая дождевая вода. Они формируются иначе. В особо холодных районах нашей планеты, особенно в высокогорье, снега обычно выпадает гораздо больше, чем тает. Веками накапливается много слоев. Под собственным весом они постепенно уплотняются и превращаются в цельный ледяной массив. Так образуется громадный ледник. Слои разного вида – доказательство того, что лед формировался очень долго. Причем в разные периоды истории были разные климатические условия. Кусок, который вы привезли, очень ярко это демонстрирует. Уникально. Важно отметить, что талая вода отличается от простой. В обычном состоянии молекулы воды находятся в хаотичном порядке, но в процессе замерзания у них появляется правильная структура, которая может сохраняться и после таяния. Есть мнение, что такая вода лучше усваивается организмом и положительно влияет на здоровье человека. Везем драгоценность, добытую на Чимбораса. Это устройство называется пастеризатор. Мы загрузим в него лед, поднимем температуру до естественных 40 градусов и к утру получим воду. Вот, друзья, главный секрет. Для того, чтобы вода получилась уникальной и эксклюзивной, и лед не потерял свои качества, ни в коем случае нельзя его нагревать, чтобы он растаял быстрее. Здесь, в этих краях, бывает температура 40 градусов тепла, поэтому вот в этой емкости за ночь лед растает. Для него это будет естественное таяние. Держи, загружай лед внутрь. Оп! И переворачиваем. Бальтазар, Кармита и Хуан даже не подозревают, что сейчас происходит. Красиво! Крышку давайте. Друзья, и завтра здесь будет уникальная, эксклюзивнейшая вода. Талая, с ледников Чимбораса. Мы возвращаемся на фабрику по производству воды. Уже связались с директором, лед растаял, и можно приступать к производству. Остается загадкой, сколько получится бутылок, точно этого никто сказать не может. А когда все будет готово, мы обязательно позовем Бальтазара и всю его семью и сделаем им такой сюрприз и предложение – открыть собственный бизнес. Buenos días. Hola, buen día. Buenos días. Знакомьтесь, это доктор Патрисия Кольча, наш инженер-технолог. Она будет руководить процессом разлива воды. Очень приятно. Здравствуйте. Исторический момент, друзья. Первая партия. Пойдемте в цех. Вот то место, где мы вчера оставили лед. Лед растаял уже? Да, но для этого нам пришлось переместить его в другой пастеризатор, который греет со всех сторон, а не только снизу. То есть получается, таяние такого льда отличается от таяния обычного льда? Конечно, у него более плотная структура, поэтому он медленнее тает. Вот, друзья, очень интересно посмотреть на воду, которая получилась из льда. Господи, а почему так мало? Нужно учитывать, что при таянии все пузырьки воздуха уходят изо льда, поэтому объем воды в итоге получается меньше. Вот видите, друзья, за счет того, что в льде с Чимбораса много пустот, объем уменьшился. Ну что, начинаем процесс? Сейчас мы отфильтруем всю полученную воду. Похожие фильтры у многих из нас есть дома. Никакой химической обработки, то есть вода сохранит свои качества. Путь воды очень прост. Она из этого бака по трубе будет попадать при помощи этого компрессора в этот шланг, проходить через 2 фильтра и дальше направляться вот в этот бак. Наша задача – как можно меньше повлиять на воду в процессе подготовки, чтобы сохранить все натуральные свойства льда Чимбораса. Поэтому в нашем случае, чем инструменты проще, тем лучше. Сейчас, друзья, выльем, посмотрим, что осталось на дне. Смотрите.
Вот, друзья, тот осадок, что мы отфильтровали, достаточно крупные камни, вот, которые, возможно, тысячи лет пролежали в этих ледяных глыбах. Ну вот мы перегнали воду. Все, она уже идеально прозрачная. Выглядит абсолютно чистой. Начинается процесс розлива. Вот, друзья, это дезинфицирующий раствор для пробок. Бутылки тоже продезинфицировали. Здесь, конечно, все, скажем так, если сравнивать с современными технологиями, с большими заводами, ну, мягко говоря, по-домашнему. Все вручную абсолютно. Смотрите, а если вам нужно разлить 10 тысяч бутылок, вы тоже вручную разливаете вот так? Да, просто привлекаем больше персонала для этой работы. В маленьких городах Эквадора пока еще сохраняется вот такая старая технология. Это не означает, что вода становится хуже, просто, конечно, совершенно другие объемы производства. Как мы видим, одна девушка вручную вот так вот при помощи пластмассового краника разливает, и вот молодой человек закручивает. Мне, кстати, кажется, что такой тип производства очень подходит для Бальтазара, потому что он тоже добывает лед вручную вместе со своей семьей и добывает небольшими объемами. Всю растопленную воду мы втроем разливаем по бутылкам меньше, чем за час. Вот, друзья, судя по тому, какой напор, это последняя бутылка. Уже капает еле-еле. Но все равно неплохой результат. Сейчас посчитаем, сколько у нас получилось. 6, 7, 8, 9, 15, 16, 19. 162 бутылки воды. Подожди, это бракованная. В ней какой-то осадок. Такое бывает, когда уже вода на дне этой цистерны. А можно я попробую эту бракованную воду? Да, если хочешь. Ну что, друзья, первый глоток новой партии воды Бальтазар, добытой на леднике горы Чимбораса. Сказать могу одно, вода действительно вкусная. Никаких посторонних привкусов, запахов. Это просто идеальная вода. Она похожа на какие-то, знаете, элитные марки воды, которые продаются очень дорого. Попробуй, Санек. Как талая вода. Она сладенькая такая. Как будто лед съел. Только не холодный. А теперь, друзья, внимание, важный момент. Помните фотографию, которую я делал на леднике? И тогда я сказал Бальтазару, что очень важно сделать фото на память. А вам сказал, что у меня появилась идея, и это фото очень важное. Внимание, пам-парарам. Вот теперь эта фотография на этикетке. Вода Бальтазар с ледника Чимбораса. Именная, фирменная, новый бренд. Поехали. Раз. Этикетирование тоже происходит вручную. Вот. Торжественный момент. Первая бутылка. Новый продукт. Сейчас перед нами всего лишь небольшая пробная партия. Если эксперимент пройдет успешно, то не исключено, что через несколько лет ледниковую воду Бальтазар можно будет встретить по всему Эквадору. Потенциал у этого бизнеса большой. Бальтазара знают все. Это бренд. Давайте попробуем дать Бальтазару шанс. Чтобы эта партия воды не была первой и последней. Давайте вместе им поможем. Мы все очень любим эту семью и тоже хотим им помочь. Поэтому для начала мы готовы делать воду для Бальтазара под реализацию. То есть ему не нужно будет оплачивать производство наперед. Из всего льда, что он будет привозить, мы сделаем воду. И только после того, как Бальтазар эту воду продаст, он оплатит нам разлив по себестоимости. Мне пришло сообщение от нашего гида. Они уже едут в такси, вот-вот будут. Так что можем подготовиться ко встрече. Росита! Да я думаю, мы без Роситы справимся. Вот едет такси. Это они. Бальтазарушка, здравствуйте. Здравствуй. Торжественно приглашаю вас. Познакомьтесь с этим замечательным человеком. Бальтазар, рад познакомиться лично. Добро пожаловать. Теперь, когда все в сборе, наступает самый волнующий момент. Пришло время презентовать семье Ушка наш сюрприз. Итак, 1, 2, 3. Оп! Смотрите. Ничего себе! Здесь на бутылке мой отец и лед из Чимбораса. И правда, вот мой лед. Вы помните, откуда эта фотография?
Да, это мы на горе делали. А вы переверните бутылку и прочитайте, что там написано. Бальтазар Ушка, знаменитый ледоруб, который всю жизнь добывает лед с горы Чимбораса. Вода, которую вы держите в руках, сделана из того самого льда, добытого вручную всей семьей Бальтазара, из чистейшего ледника под вершиной Чимбораса. Покупая эту бутылку, вы делаете нужной и востребованной работу семьи Ушка, работу ледоруба на Чимбораса. Все про вас! Это очень трогательные слова. Спасибо тебе. Я невероятно счастлив. Если вы помните, я у вас купил 5 кубиков льда. Вся эта вода получена из 5 блоков. Как вы думаете, зачем эта вода? Наверное, для того, чтобы мы ее пили, когда будем ходить в горы. И чтобы по утрам тоже ее пить. Чтобы она сердце радовала. Вы все неправильно ответили. Похоже, семья еще не поняла, в чем главный сюрприз. Попробуем объяснить, как эти бутылки могут изменить их жизнь. Этот бизнес-проект носит ваше имя. Он называется «Бальтазар». Это название воды талой, ледниковой, уникальной, дорогой. Эта вода дороже, чем обычная вода в магазине. Скажу вам честно, у меня, Хуан, самая большая надежда на вас. Потому что вы молодой, потому что вы можете ходить за льдом каждый день. И я вам хочу просто рассказать, почему это выгодно. Смотрите, 5 кусков льда, вот они тут, 162 бутылки воды. 5 кусков льда вы продали бы на рынке за $50, правильно? Да, А теперь давайте спросим экспертов. Диего, ваше мнение, сколько такая бутылка может стоить? я занимаюсь водой уже давно. И могу сказать точно, что эта вода отличается от обычной из магазина. Это все-таки тысячелетние ледники. Поэтому я думаю, что за эту воду можно просить не меньше $3 за бутылку. Теперь берем калькулятор. 162 бутылки умножаем на $3. Получается $486. То есть этот же лед подорожал практически в 10 раз, когда мы из него сделали воду. Мы подумали, что лучшее место, где можно начать продавать эту воду – музей, в котором работает Бальтазар. Будет продаваться 100%. В музее я видел, какая реакция туристов. Они обязательно купят по бутылочке на память и сфотографируются вместе с Бальтазаром и с бутылочкой. За такие деньги мы лед еще не продавали. Мы поможем вам запустить этот проект совместно. Вот эти 162 бутылки вы забираете и уже будете продавать. Диего в этом вам поможет. Мы оплачиваем еще 1000 бутылок наперед. То есть работу персонала, услуги фабрики. Вам предстоит принести льда такое количество, чтобы сделать еще 1000 бутылок. Они у вас уже есть. И это стартовый капитал, это начало бизнеса. Вы готовы часто приносить сюда лед? Несколько раз в неделю. Да, если будут покупатели, я готов привозить сюда столько льда, сколько будет нужно. Это отличная идея. Я думаю, что такая вода точно будет хорошо продаваться. Спасибо тебе, что оставляешь такой светлый след в жизни нашей семьи. Дай бог, чтобы у вас получилось. Я вам искренне от души желаю удачи. Дальше все зависит от вас. Разрешите, я стану первым клиентом. $3. Продайте, пожалуйста, бутылочку воды. Можно? Держи. Спасибо большое, Бальтазар. Я, чтобы сфотографироваться с вами и оставить что-то на память об этой встрече, кроме фотографии, купил у вас бутылку за $3. И поверьте, таких, как я, туристов будет еще очень много. К счастью, в Национальном музее Игуана пошли нам навстречу и согласились стать первой точкой продажи воды от Бальтазара. При нашем музее есть магазин, где продаются сувениры. Тут всегда много туристов. Вода Бальтазара займет здесь самое видное место. Это начало нового, большого и бизнеса, и важного социального проекта. Спасибо за все, что ты для нас сделал. Как сложилась судьба нового бизнеса Бальтазара, мы обязательно свяжемся с ним позже и расскажем вам. Смотрите в следующей программе. Самое интересное, выход в купальниках. Совершенно другой Эквадор. Яркий, стильный, эпатажный. Мы попадем за кулисы главного конкурса красоты, где познакомимся с уникальной девушкой, Очень смелый шаг с вашей стороны. участие которой стало мировой сенсацией. Это удивительное событие для Эквадора и для всего мира. Она представляет не только обычных людей, но и таких, как она. Конкурсантка, которая бросила вызов стереотипам и перевернула представление о красоте. Очевидно, что я отличаюсь от других. Это случилось, когда мне было 5 лет. Я ничего не помню.
Невероятная девушка, вместе с которой мы отважимся отправиться в самую авантюрную и рискованную экспедицию в истории нашей программы. Вы действительно серьезно готовы пойти на такое испытание? Я не представляю, сколько сил надо на это потратить, но уверена, это будет незабываемо.